Привет, мои дорогие! Сейчас я буду готовить пасту с соусом болоньезе. Я так люблю пасту, обожаю. Просто, в общем, начинаю готовить. Я подготовил уже ингредиенты, из чего я буду готовить. Вот такие спагеттини. Соус у меня готовый болоньезе. Вот из него буду делать. И тертый сыр, и обалденно, вы знаете, базилик купил свежий, запах просто обалденный, непередаваемый, очень приятный прям. И я хочу сейчас добавить его, попробовать, посмотрю в соус. Так, здесь масло, здесь у меня уже подготовлено, сейчас буду варить спагетти. Так, соль, перец черный. Так, вода у меня уже закипела, сейчас я опускаю специально, это у меня для спагетти такая кастрюля. Так, сейчас я добавлю соли в воду, чуть подсолить воду, так не полную ложку, размешаю. Может добавить чуть воды, не знаю, так, что еще нужно. Так, и добавлю сейчас, положу вариться спагетти. Угу. Сейчас они опустятся. Упс, так, чтобы не вывалились. Угу. Так, сейчас они размягчатся и до конца уже опустятся. Я буду варить минут 6-7. Так, варятся уже спагетти. Теперь я хочу сейчас этот базилик в соус добавить. Я соус буду на сковородке сейчас немного чуть подогрею и добавлю вот именно свежий базилик. Ой, все-таки какой же запах, а? Обалденный. Приятный очень. Так, паста сварилась, воду слил. И сейчас в кастрюлю обратно вываливаю спагетти и добавлю сейчас сюда сливочное масло. Так, сливочное масло. Прям моя любимая, это самая прям любимая моя часть. Масло сливочное. В это. Добавлять в это, в пасту. Прям. Как вкусно. Уже вкусно. Не, на самом деле, я очень люблю пасту, вообще все виды с разными соусами. Еще немного добавил масла. Так, и надо будет переложить в эту, в чем запекать. Вкуснятина какая. Так, базилик я сейчас оторву, я не знаю сколько. Вот так веточку. Угу. Ну, я думаю, достаточно. Прям очень запах у него такой насыщенный. Так, открываю сейчас соус болоньезе. Так, и чуть-чуть я буквально добавлю, ну, буквально оливкового масла. Прям капельку, ну, чтоб, не знаю, чтобы не пригорело. Очень боюсь, чтобы не пригорело, прям реально. Прям я буквально чуть-чуть буду его сейчас разогревать, этот соус, чтобы, ну, теплый добавить уже в эту форму для запекания. О, класс. Класс. Так, он уже с этим, с фаршем. Угу. Обалденно. Так, и чуть-чуть брошу этот базилик как раз сейчас сверху. То, что я порезал. Слушайте, ну такой прям это запах такой пряный. Видимо, вид такого базилика, потому что, ну, еще я видел в магазине покрупнее листья. Но это вот такой насыщенный запах, приятный. В общем, мне очень нравится. Я понял, что мне очень нравится запах базилика. Прям обалденно. Чуть-чуть буквально, может быть, я не знаю, ну, разогрею сейчас, я не знаю. Может быть, минутку, чуть-чуть подогреть, потому что он из холодильника. И сейчас я буду еще запекать в это, ставить в духовку. И чтобы все-таки как-то был теплый
Не знаю, может быть, чуть-чуть добавлю еще черного перчику. Чуть-чуть. Я готовлю, как мне нравится. Чуть-чуть. Угу. Так. Ой, классно. Я как раз был в спортзале, поплавал в бассейне, потом сегодня не занимался, именно сходил просто поплавать в бассейне, попарился в хамаме. В общем, прям классно. И на самом деле очень хочу есть. И, естественно, тоже потратил энергию и такое какое-то состояние, знаете, прям и хочется и есть, и расслабленности одновременно. Так, ну соус уже прям это подогревается. Так хорошо, уже так немножечко пошел пар. Вот даже уже сейчас немного зашипело, и я думаю, что я уже даже и буду снимать. Не надо, чтобы он не пригорел. Аромат просто непередаваемый, очень вкусно пахнет. Очень вкусно, очень аппетитно. Так, теперь мне надо вывалить эти сваренные уже спагетти. Так, ну они в масле. Сейчас я добавлю еще сверху соус. Духовку, кстати, надо духовку мне сейчас включить. Не знаю, на сколько включу. Градусов на 200, поставлю минут на 15, наверное. Так, соус. Сейчас добавлять буду. Угу. О, класс. Класс. Правильно, что подогрел чуть-чуть. Теплый добавляю. Угу. Так, теплый соус болоньезе. Сейчас я попробую. Ну, не попробую перемешивать, попробую перемешать. Попробую, чтобы не аккуратно, чтобы ничего не вывалилось. Я, пожалуй, даже вот так двумя, чтобы все спагетти, чтобы они все в этом соусе пропитались. Можно, кстати, может быть, еще свежий базилик сверху кинуть, листочки, так вот для вкуса. Почему бы и нет, да? Ну, для вкуса, для аромата. Я думаю, что я добавлю сверху. Для вкуса, да? Для вкуса, для аромата. Классно. И тертый сыр. Тертый сыр, сливочный сыр. Хороший такой, рассыпчатый. Угу. Ну вот, классно. Как раз запечется и будет такая, как корочка. Отлично. Отлично. Так, и в духовку я поставлю, на 200 градусов я поставил, и минут на 15, наверное. Да, минут 15, я думаю, будет достаточно. Все, выбираю в духовку. Угу. Все, запекается. Стою, жду, запекается у меня сейчас пока паста моя болоньезе. Вот, решил попить сок. Вы знаете, несколько дней просто какое-то состояние абсолютно было у меня не очень, потому что связываю я это с погодой. То есть днем было, поднималась температура до плюс 5, плюс 4, а потом к вечеру, ночью прям похолодание до минус 10. И так мне прям вообще было не по себе. Просто абсолютно, вот вы знаете, вообще подняться не мог. То есть я, например, очень так вот прям не переношу такие вот температурные, когда резкие перепады температуры. Ну что это, в кстати, плюс 5, потом раз там типа вечером, ночью минус 10. Прям очень для меня это... На меня это прям очень действует, такой температурный перепад. Заставил уже себя все-таки в бассейн сходить, поплавать, вот попарился. И вы знаете, вот прям намного реально какая-то бодрость, как-то вот лучше себя стал чувствовать. Вообще после плавания надо, конечно, по части мне плавать в бассейне, потому что прям, во-первых, это полезно
для спины, ну, вообще прям супер. И вот я поплавал, где-то полчаса, наверное, плавал, да, в бассейне. Прям вообще вот, прям действительно надо плавать. Надо мне плавать почаще, потому что я так занимаюсь, и в бассейн захожу, вы знаете, после тренажерного зала, ну вот, может быть, раз в неделю. Надо, конечно, плавание почаще ввести в свои спортивные тренировки. Прям мне очень-очень действительно на меня это благотворно вообще действует. Так, ну что, сейчас таймер уже показывает, будут они готовы через минутку. Но аромат вообще обалденно. Ой, класс. Сейчас покажу. Вообще отличный. Так, прям такой приятный аромат сейчас. Запеклось. Я же перемешал и внутри тоже сыр, и снаружи прям, смотрите, корочка. Пар даже идет. Супер. Фантастика, обалденно вообще, просто супер. Вот это вот с базиликом взял. Но сейчас я, конечно, буду нормально кушать, положу на тарелку. Отлично. Сейчас я буду есть пасту болоньез. Приятного аппетита. Так вкусно.
Как вкусно.